Да уймитесь вы, на вошь, Я и сам служил в те годы. Мы на Польшу идти не собирались. Единственный способ решить эту войну то, что Ла-Манша сжечь, а за Ла-Маншем утопить Англию и Америку. В противном случае хрена травили на нас. Уже притравливают казахов, азеров шпротов прибалтов, финов И этот поток будет бесконечным. Пока не отоварим англосаксов, как цивилизацию, как этнос. Причем не чуть-чуть щипануть, а просто уничтожить. Английский язык должен стать мертвым языком. До того момента это безобразие будет продолжаться. А у нас население такое. Ой, кто-нибудь придет и все решится само собой. Ну реально, не то что дети, я даже не знаю, умственно отсталые дети какие-то, наше население, которое так рассуждает. Дорогие друзья, приветствую вас на моем канале, с вами Тарас Березовец, сегодня у нас 11 сентября 2024 года, среда, сегодня 23 годовщина террористических актов, которые произошли в Соединенных Штатах Америки, 11 сентября 2001 года, я думаю, что большинство зрителей канала помнят этот трагический день, который унес жизни 2996 Человек, я помню этот день очень отчетливо, в тот день находился на работе в Совете национальной безопасности и обороны Украины, и вместе с коллегами в прямом эфире наблюдал за трагедией четырьмя крупнейшими террористическими актами. И трагедия 11 сентября для нас еще раз лишний повод поговорить о терроризме, который сеет Россия, а также ее союзники в мире. В первую очередь Иран, Сирия, Северная Корея. Ну а всем близким, родственникам э, жертв этого теракта я выражаю свои самые глубокие соболезнования. Как мы знаем, зло всегда должно быть наказано, к сожалению. Не все причастные к тем или иным террористическим актам, включая атаки в Нью-Йорке 11 сентября понесли ответственность, хотя большая часть их была уничтожена, она была привлечена к ответственности хотя бы таким образом. Что касается главного военного преступника 21 века Владимира Путина, он пока еще не понес ответственности за содеянное, более того, продолжает сеять смерть, продолжает сеять насилие, убийство. И если его не остановить в самое ближайшее время, этот смертельный молох продолжит поглощать своих новых и новых жертв. Именно об этом сегодня, в том числе, говорили на очередном саммите Крымской платформы, которая открылся в украинской столице Киеве, и сегодня прибыли в качестве почетных гостей многие министры иностранных дел стран-союзников, в том числе Энтони Блинкин, государственный секретарь США, его британский коллега, глава форин-офиса Дэвид Лемми, а также главы других дипломатических ведомств стран-союзников. Другие присоединились по видеосвязи. Друзья, обо всем этом и другом поговорим далее в нашем обзоре. Итак, госсекретарь США Антони Блинкин, Давид Лемми сегодня прибыли поездом и... Вышли на Центральном вокзале Киева, их встречал здесь посол Украины в Великобритании, Валерий Залужный до недавнего времени, главком вооруженных сил Украины. Для Залужного это уже второй визит в Украину за последний месяц. До этого он был на совещании украинских дипломатов, которые президент Украины и Мид проводили в Днепре. Также примечательно то, что уже в новом статусе нового министра иностранных дел встречает иностранные делегации, новый министр иностранных дел Сибига, который пришел на смену своему предшественнику Дмитрию Кулебе, которого недавно Верховная Рада отправила в отставку по представлению украинского правительства. Ну и ключевое, что касается визита Энтони Блинкина и Лэмми, заключается в том, что сегодня, как ожидается, будет анонсировано разрешение стран союзников, Соединенных Штатов, короче Великобритания, а также Франции разрешение наносить удары дальнобойным оружием по территории Российской Федерации. Эту информацию накануне опубликовали СМИ со ссылкой на Вашингтонского корреспондента в Белом Доме журналистка Джули Грейс Брувки. Она процитировала слова главы Комитета иностранных дел Палаты представителей Конгресса Майкла Маккола, который заявил, что разговаривал два дня тому назад с Энтони Блинкеном. И он едет из, с коллегой из Великобритании в Киев, чтобы, по сути, сказать им, что они разрешат наносить удары по территории Российской Федерации. Ну и, как ожидается, это объявление уже сегодня прозвучит в Киеве, по крайней мере, об этом говорит многое. А накануне также прошли крайне важные телевизионные дебаты между двумя кандидатами, кандидатом от республиканской партии Дональдом Трампом и кандидаткой от демократической партии Камалой Харрис. Украина была в центре обсуждения на третьем месте. По приоритетности и очень многое говорила и вице президент США, и бывший президент Трамп говорил, в частности, они обменялись взаимными обвинениями. Харрис заявил о том, что Трамп сдал бы Украину на протяжении 24 часов, если был бы избран президентом. Украина имеет право защищаться, заявила она, и благодаря поддержке США и союзников продолжает. Продолжает осуществлять сопротивление российским войскам и защищаться. Она также высказалась об идее Трампа вести прямые переговоры с Путиным. Вы не можете заключать соглашение с диктатором, он съест вас на ланч. Так заявила ему Харрис. И в очередь Трамп обвинил действующую администрацию Джо Байдена и Камал Харрис, как вице-президента в этой администрации, в неспособности остановить войну. Он выразил в очередной раз уверенность в том, что если бы он был бы президентом, этой войны бы не было. Более того, он сказал, если бы я был президентом, Путин был бы в Москве. В ответ на обвинение Харрис, то, что он, Путин был бы в Киеве. Он также обвинил Харрис в начале войны в Украине. Они отправили ее вести мирные переговоры еще до того, как началась война. Через три дня Путин пришел и начал войну. Однако дважды Трамп ушел от ответа, хочет ли он победы. Украины над Россией в этой войне. Этот вопрос ему дважды задавал журналист телеканала ABC News. Оба раза Трамп заявил, что хочет положить конец войне, чтобы люди перестали умирать. Он также заявил о том, что американское правительство и украинское скрывает реальный уровень потерь. Он сказал о том, что уже погибли миллионы, миллионы в ходе этой войны и эту информацию тщательно скрывают. Также он заявил, что он бы закончил эту войну до того, еще как официально вступил бы в должность. Я бы договорился с Путиным и Зеленским война бы никогда не произошла, если бы я был президентом. Очередной раз повторил свое заявление Дональд Трамп. Сегодня все мировые СМИ цитируют выступления и заявления, сделанные в ходе этих дебатов. Очень важно то, что Украина была в центре этого обсуждения, безусловно, но понятно, что для обычного американского избирателя куда более важны другие вопросы. Вопросы миграции, экономические вопросы, вопросы медицины, демократии и вопросы абортов и оборота оружия. Естественно, как свидетельствуют опросы, в целом опрос, который проводился телеканалом CNN, Камала Харрис одержала победу в ходе этих дебатов, 66% смотревших их заявили таким образом. Однако Камала Харрис проиграла Трампу по ряду и причем очень серьезно проиграла. В частности, заданный вопрос относительно того, кто лучше справится с экономикой. Трамп выиграл с существенным перевесом у Камалы около 39%, а у Трампа порядка 60%. Также он выиграл у нее вопросы, которые касаются того, кто лучше сможет представлять интересы рабочего класса. Здесь преимущество также было абсолютно на стороне действующего. прошу прощения, бывшего президента Дональда Трампа. И также в значительной мере непонятная ситуация по ключевым swing states. То есть колеблющиеся штаты, в которых, в первую очередь, Висконсин, Мичиган, Пенсильвания, в которых судьба, судьба голосования, собственно говоря, и будет решаться. С небольшим перевесом, небольшим порядка от 2%, в среднем 1-2% по результатам дебатов преимущество на стороне Камалы Харрис, но до выборов еще достаточно много времени для того, чтобы ситуация могла измениться, поэтому преимущество это не явное. Еще раз повторюсь, что зависит от явки, хотя, опять же, по опросам, которые проводились в этих ключевых штатах, большинство сторонников, как демократов, так и республиканцев, в обоих случаях более 90% сказали о том, что они придут голосовать. То есть явка обещает быть рекордной, побить все рекорды. Также сегодня состоялась примечательная дуэль, я бы назвал так, трэш-дуэль, между заочная, между популярными американской певицей, которая популярна во всем мире, которая заработала миллиарды уже на, на своем творчестве, Тейлор Свифт, у которой только в... В Инстаграме более 250 миллионов подписчиков, и которая, как заявляют об этом многие политические обозреватели, может оказать решающее влияние на исход американских выборов. В первую очередь из-за того, что она имеет решающее ее выборы, имеет решающее значение для молодых американских избирателей каким она относится, собственно говоря, и сама она написала сегодня в социальной сети Instagram о том, что увидела себя, нарисованную искусственным интеллектом, в котором она, Тейлор Свифт, якобы призывала голосовать за Дональда Трампа. Именно поэтому, объяснила Свифт, она приняла решение объяснить, объясниться со своим избирателем и сообщить о том, что голосовать за Трампа она не собирается. Она выразила поддержку кандидатки Камали Харрис и Тиму Уолцу в качестве вице-президента и сказал, что голосовать за них. Тем не менее, он сказал, что выбор каждого голосовать это ваш. Но, молодые избиратели, не забудьте зарегистрироваться или проголосовать досрочно, как планирует сделать она. Как ожидается, ее заявление публичное сделанное сегодня может оказать решающее влияние на исход выборов. Здесь нет никакого привлечения, что вызвало истерику самого Трампа, его сына Дональда Трампа младшего и, естественно, Илона Маска. Илон Маск в традиционной для себя манере в социальной сети X тут же обратился к Тейлор Свифт, сказал, что я тебе подарю ребенка, что он имел в виду, правда, он не уточнил, какого ребенка, уже своего, из имеющихся, это как сказать как домашнее животное, подарить как он, непонятно. И сказал, что я буду защищать твоих котят даже ценой своей жизни. Это потому, что Тейлор Свифт сфотографировала с кошкой на фото, выставила в Инстаграм и написала Тейлор Свифт бездетная, бездетная э, любительница котов. Такая вот кошатница бездетная, как известно. Эти мемчики по поводу котов, и, кстати, массово сегодня постят и Илон Маск, и Дональд Трамп-младший. Трамп, значит, с уточками и с котиками, дескать, не только Тейлор Свифт, поскольку американцев называют самой большой котячей нации в мире, поскольку американцы делятся на два типа и речь идет не о республиканцах, демократов а о любителей собак и любителей котов, как известно Общее количество тех и, иных домашних питомцев исчисляется сотнями миллионов американских домохозяйств. Так вот, Трампа сегодня постят суточками и с котиками, дескать, пытается перебить этот эффект Тейлор Свифт, которая себя с котиком запостила. началась вся эта история с Венса, кандидата вице-президента республиканской партии, который раскритиковал, сказал, что тут некоторые, мол, 40-летние Любительницы кошек бездетные, значит, у них детей нет, они любят кошек. Ну, это вызвало дикий скандал, конечно. Венс э, может, э, как говорится, налить масло за шиворот, вызвал дикий скандал. Вот, э, многих организаций, и женских организаций, и организаций, представляющих, защиту животных. В общем, ему накидали по полной программе за, по поводу вот этих вот 40-летних леди-любителей котов. Вот Дженнифер Реннистон, известнейшая американская кинозвезда, звезда телесериала Friends в этой истории отметилась. Одним словом, все там прошлись. Ну и вот Тейлор Свифт добавила уже, такую, сказать, уже последнюю нотку в эту историю. Я так подробно объясняю. Для непосвященных, понятно, зрителей моего канала из США, таких немало, во всех этих перипетиях ориентируется прекрасно. вот я объясняю больше для зрителей моего канала, которые э, не живут в США. Для них э, вся эта история, она, в общем-то, новая. Одним словом, дебаты были знатные. Еще раз повторю, ключевое то, что обсуждался вопрос помощи Украине. И оба кандидата выразили, правда, каждый по-своему выразили свое видение того, как эта помощь э, будет происходить, в чем она будет заключаться. Но самое главное то, что Украина была в топ. Пять тем, которые обсуждались. Это супер, это, это важно. Ну, Сегодня, кроме того, что Крымская платформа начала свою работу, Эрдеган, президент Турции, который присоединился по видеосвязи к саммиту Крымской платформы, подтвердил в очередной раз о том, что Турция поддерживает непоколебимо территориальную целостность, суверенитет, независимость Украины. Также заявил, что возвращение Крыма в Украину является требованием международного права. То есть он потребовал всю эту историю. В очередной раз он это делает, уже не первый раз, конечно, он в очередной раз напомнил, что их позиция не меняется. Кроме него, сегодня участие в саммите платформы и упомянутых госсекретаря США и Луфренов и собритании приняли президент Литвы Гитана Снауседа, премьер-министр Латвии Эвика Селиня, глава Сената Чехии Милаш Вистрчил, премьер-министр Хорватии Андрей Пленкович, ну и ряд других э, западных лидеров, э, которые присоединились в том числе по видеосвязи ко всей этой истории. Wall Street Journal, ведущее американское консервативное издание, э, сообщает о том, что полная победа Украины. Над Россией обойдется Западу в сотни миллиардов долларов. Однако ни Вашингтон, ни Брюссель обеспечить такую поддержку не могут. Поэтому союзники требуют от Украины обеспечить и сформулировать реалистичные цели на ближайший год войны, на 2025 год. Киев должен сформулировать реалистичные цели в этой войне, пишет Wall Street Journal. Это должно помочь западным чиновникам, объяснить западному избирателю, почему нужно продолжать оказывать помощь. Украине. Wall Street Journal также пишет о том, что Киев стал меккой для иностранных дипломатов, высокопоставленных американских, и европейских чиновников. Белый дом накануне поездки также утверждал, что в ходе визита Блинкина никто не собирается принудить Украину к переговорам ранее сообщалось о том, что президент Украины собирается представить в ходе визита на Генассамблею ООН, которая состоится в конце сентября, план победы над Россией 22 сентября это должно случиться 79 сессия Генассамблеи. Кроме представления плана победы Украины в войне с Россией, Зеленский также может встретиться с президентом. США Джо Байденом. Также он говорил о намерении представить этот план победы, кроме Джо Байдена, представить его лично Камале Харрис и Дональду Трампу. Очевидно, с ними он также собирается встретиться. Однако полной ясности относительно факта этих встреч, как пишет Wall Street Journal, на данный момент не существует. Также, переходя к миссии Блинкина, Блинкин э, сегодня подтвердит историю, с, я уже об этом рассказывал, передачи дальнобойных э, ракет для ударов по России. И это решение, как ожидается, подтвердят представители Великобритании и Франции. Тем не менее, э, здесь есть узкие моменты, в частности, указывается на то, что Россия уже перебазировала свои в значительной мере Перебазировала э, свои, э, Свою авиацию, свои самолеты На дальние аэродромы, которые находятся За радиусом действия Западных ракет, которые Украине э, Передали, или собираются передать чь, Речь идет, в первую очередь, ракеты Атакамс, Стормшеду Первая Атакамс имеет радиус действия До 300 километров Тем не менее как утверждает западная разведка, как минимум 16 российских военных аэродромов, на которых находится российская военная авиация, по-прежнему находятся в зоне поражения, в зоне поражения западных м, ракет. Также, кроме этого, кроме этих 16 аэродромов, 245 российских военных объектов окажутся в зоне поражения на территории Калужской, Тамбовской, Липецкой, Орловской, Брянской, Курской, Белгородской, Воронежской, Ростовской областей. Ну и Песков, сегодня говорящие усы Путина. Сегодня обреченно вышел, то есть он уже сказал, что на самом деле решение принято. Его только формально, он сказал, что его должны только формально объявить. Он заявил, что решение о снятии ограничений уже э, утверждено. Это можно предположить с высокой долей вероятности, заявили, заявил Песков. В настоящий момент в СМИ ведется информационная подготовка по формализации принятого решения. Он сказал, что не нужно везде ожидать каких-то ответов. Это он уже объяснял, каким может быть российский ответ. Ну, понятно, что решение западных стран, западных союзников передать Украине разрешение на использование дальнобойных ракет против российских военных объектов на территории РФ было принято в результате передачи России баллистических ракет Ираном. При этом... Очевидно из факта того, что э, западные лидеры, Блинкин и другие, заявили о том, что мы знаем о том, что это вооружение поступило в Россию, значит, источники находятся на российской стороне, не на иранской. Потому что если бы было иранское, сказали, Иран передал э, России 200 баллистических ракет, а сказали, нет, Россия получила от Ирана. То есть, западные спецслужбы хорошо работают с российскими источниками. На месте в России, то есть, эта информация получена. То есть, так надо эту информацию читать. 200 баллистических ракет, в э, э, те ракеты, которые Иран Передал, и о факте которого уже заявил фактически Блинкен, имеет радиус действия от 90 до 120 километров. То есть это ракеты малой дальности, и они будут угрожать в первую очередь пограничным регионам. Байден и Блинкен заявили о том, что в ближайшее время ожидается применение этих ракет, по линии фронта, это ожидать в ближайшее время. И именно это и возмутило Запад, вызвало ярость, именно вот это сотрудничество, факт того, что Иран, который долгое время пытался договориться о снятии или смещении режима санкций, в конечном итоге пошел на подобный преступный шаг, а до, до недавнего времени официальный Тегеран отрицал любую возможность передачи россиянам баллистических ракет, они говорили, что это невозможно, это не обсуждается, вот это ложь, собственно говоря, вот это наглое, абсолютно циничная попытка ввести в заблуждение больше всего вызвали ярость Запада и, как ожидается, именно они стали триггером для принятия решения относительно передачи э, Украине разрешения бить ракетами. Э, кроме тех ракет, запасы которых уже в определенной мере э, использованы, ожидается передача в самое ближайшее время новых поступлений новых ракет. Вот, то есть, в ответ на эту иранскую угрозу, мы понимаем, что поставлен ракет будет не меньше, чем 200, которые были переданы Ираном России, будет передано определенное, какое неизвестное, большее количество ракет. Ну и в завершение, коротко, не буду останавливаться, в рамках этого Z-блогера сообщили о начале российского контрнаступления в Курской области. Э, буквально два слова скажу, в частности, про военные телеграм-каналы, те самые массовые типа, значит, популярные типа «Два майора», «Рыбарь» и прочие утверждают о том, что российские войска начали двигаться на, э, в западной части этого анклава, в частности, в контратаке, как утверждает про военный канал, участвует российская морская пехота, 810-я бригада, это бригада из оккупированного Севастополя, 155-я Тихоокеанская, а также 56-й полк военно-ВДВ, воздушных войск. Вот такие у нас новости, все подробности, друзья. Далее поговорим. Все это не вмещается в один блог. Вы видите, так максимально попытался сжать все это, запаковать в рамке одного блога. Сделать это крайне сложно. Поэтому будем это разбивать на отдельные куски. Спасибо вам за просмотр этого видео, друзья. Подписывайтесь на канал, обязательно лайкайте, ошибки, комментируйте трансляцию. Не забывайте рекомендовать видео друзьям и знакомым. Следим за развитием событий. Этим займусь для вас, как всегда, я. Майор Українська Тарас Трасберізвіс, друзі. Слава Україні! Слава ЗСУ, слава українському спецназу. Берігіть себя. До нових встреч, друзі. Пока-пока. Підпишіться на -пока. канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.